Не так давно в городе Серноводск состоялось открытие детской школы искусств, обновленной в рамках национального проекта «Семья». Это место, где уже сейчас дети делают свои первые шаги в мире творчества и вдохновения. Здесь звучат первые ноты, появляются первые картины и рождается любовь к искусству. Так, давайте вспомним 3 главных цвета. Какие? Желтый, синий, красный. Правильно, желтый, синий, красный. Это являются первичные цвета. Как создать вторичный цвет? Давай. Например, фиолетовый – это вторичный цвет. Чтобы его создать, надо смешать синий и красный. Правильно. Вот эти являются вторичные цвета. То есть мы перемешиваем красный с желтым, получается оранжевый. Но если перемешать вторичные цвета, какие получаются? Третичные цвета получаются. Вот они являются. Я педагог изобразительного искусства. Я работаю в этой сфере уже буквально 5 лет. За это время я убедилась, что это уникальная сфера и значительно она отличается от школьного преподавания. У нас нет таковых прям строгих рамок, есть свобода слова. Я экспериментирую с детьми. Это самое главное, по моему мнению, что является. Методика у меня простая. Я задаю тему. Естественно, по календарному плану я задаю им тему и объясняю тему от начала до конца. То есть, если мы рисуем какое-нибудь животное, допустим, например, сейчас весна, рисуем зайца, мы делаем поэтапно. Что, как, с какой геометрической формой это делаем. До этого я объясняю, почему заяц. Почему весна, почему заяц, что происходит с этим зайцем зимой. То есть я даю некоторую маленькую информацию, которая им пригодится в будущем. Я решила выбрать именно кружок рисования, потому что я с детства увлекаюсь рисованием. Я рисовала и на стенах, на всем, чем можно рисовала я. Мама все время ругала, но папа говорил садь, потому что я творческая натура. Раньше мой брат и моя сестра ходили в кружок рисования. Я видел, как они там рисовали. Мне показалось это очень интересно. Но я хотела туда идти, я думала, что у меня ничего не получится. Но потом, когда я послушал совет моей сестры, их же там учат, я пошел в изобразительное искусство. Там я научился рисовать, достиг очень многих вещей. В обновленных светлых классах юные вокалисты под началом профессиональных преподавателей раскрывают свои способности, учатся управлять голосом, передавать эмоции и уверенно выступать на сцене. Я занимаюсь сама вокалом с 5 лет, можно сказать. У меня отец был тоже вокалистом, преподавателем, можно сказать. А вот работаю уже сама вот после окончания колледжа, нашего колледжа культуры и искусства имени Татаева. После уже я устроилась на работу в общеобразовательную школу, учителем музыки проработала. А с 2014 года уже как преподаватель вокала в детской школе искусств. Я очень люблю заниматься с детьми, выявлять таланты, участвовать в разных мероприятиях. Мои дети тоже сами любят это. Выездные мероприятия особенно они любят. На сцене ты должен быть веселым, чтобы обрадовать своих зрителей. У тебя должна быть улыбка на лице. Главное не бояться, и ты не должен сомневаться в себе. Под чутким руководством педагогов каждый ребенок получает возможность развивать свой талант, уверенно идти вперед и мечтать о больших достижениях. Работаю здесь 10 лет. Преподаю
ДПИ в Зерноводской школе. Мы занимаемся бисероплетением, вязанием, оригами урок у нас. Разные цветы, деревья, орнаменты мы делаем, укладываем из бисера. На уроке вязания вяжем игрушки разные, сумочки, корзинки. Я сюда хожу с 8 лет. Мне понравилось сюда ходить, потому что здесь можно делать из бисера поделки, вязать. И я увидела, что моя подруга вяжет, и я сама хотела сюда прийти, пришла, и когда я хорошо буду вязать, я буду делать носки, шарфы, кофточки, варежки, и потом, когда сделаю, хочу продать. Детская школа искусств охватывает самые разные направления творчества, позволяя каждому ребенку найти себя. У нас в школе существует 12 направлений. Это живопись, это изобразительное искусство, это декоративно-прикладное искусство, это хореография, мужская и женская хореография. У нас фортепиано, вокал, у нас сольфеджио. Мы набираем детей с 6 лет и до 15. Коллективы школы принимают участие как в региональных, так и во всероссийских конкурсах, демонстрируя свои таланты с лучшей стороны и регулярно занимая призовые места. Особое направление в школе – это обучение игре на музыкальных инструментах, которым учат преподаватели с высшим музыкальным образованием, чем школа по праву гордится. Особенно впечатляет, когда наставник сам демонстрирует свое мастерство, вдохновляя учеников. Под его руководством дети учатся слышать музыку, чувствовать ритм и создавать свои первые настоящие мелодии. Работаю 20 лет, а в этой сфере я с 10 лет. Меня отдали в музыкальную школу по классу фортепиано. Потом я закончила училище хоровое дирижерское отделение, институт вокальное отделение, потом опять дирижерское институт и магистратуру дирижирования академическим хором. 20 лет работаю, но в Серноводском районе 3-й год. Обучение Анжелика начинает с самых азов. Дети не только знакомятся с основами музыки, но и учатся правильно держать инструмент и правильно сидеть за ним. С какой стороны мы садимся? Слева. Мы садимся с левой стороны. Садись. На краешек стула. Ножки вперед. Так. И первое у нас идет знакомство с инструментом, с нотной грамотой. Я объясняю детям, что это такое. Фортепиано. Показываю на инструменте. Сколько регистров мы сказали? Нижний, средний, верхний. Верхний. Значит, сколько их? 3. 3. Покажи мне регистры. Нижний, средний, верхний. Верхний, да. Не торопись, поняла ты меня? Линейки, на которых пишутся ноты, как называются? Нотоносец, либо нотный стан. Нотный стан. Слыша звуки виртуозной игры, мы направляемся в еще один кабинет, где каждая стена словно говорит сама за себя. Здесь обучают игре на национальных инструментах. Я работаю 24-25 лет насчет обучения детей по музыкальной части. Где-то 2013 года я работаю. Обучение начинается сперва ознакомления с инструментом. Что за инструмент? Что обозначает? Лады, кулки, голосник, отставка, все, короче. Вначале объясняю. Потом плавно переходим к вот этим аккордам.
как правильно держать, как правильно вот этот звук выдавливать оттуда, короче. Вот это все надо с детьми работать, и как-никак я работаю. Вот. Щекот. Так вот. Вот. В школе созданы все условия для раскрытия талантов каждого ребенка. Просторные и светлые классы, современное оборудование, разнообразные инструменты и учебные материалы помогают детям учиться, экспериментировать и совершенствоваться. Особое внимание уделяется подготовке к конкурсным и концертным выступлениям. Для этого школа предоставляет все необходимые ресурсы, вплоть до национальных костюмов для девочек и мальчиков, чтобы каждый номер выглядел ярко и органично. Детская школа искусств – это не только уроки и репетиции, это первые аплодисменты, первые победы, новые друзья и незабываемые впечатления. Это место, где детство наполняется творчеством, а будущее – возможностями. И, возможно, именно здесь начинается путь к большой сцене, к выставочному или концертному, но главное здесь начинается путь к себе.